This is an emergency action termination. This is the all clear signal. The fallout from the impacted areas has cleared. I repeat, this is the all clear signal. The fallout from the impacted areas has cleared. You may leave your shelters at this time. Fallout still may be on the ground. Do not mistake this for snow. The death toll is currently unknown but is believed to be in the 100,000s. All citizens that evacuated may not return home, as there is a 100% certainty that there is unfortunately no home for you to return to. Cleanup crews are currently being dispatched to the impacted areas, and the National Guard are also being dispatched to help provide temporary housing for citizens who have had their home destroyed. President Joe Biden recently spoke on the situation, stating that North Korea and Russia's actions are not only extremely unlawful and unexpected, they are ones of pure evil, and it will not be tolerated, and action against them will be met at full force. The United Kingdom has reached out to the United States and have expressed their desire to aid and retaliate against North Korea and Russia. We have also reached out to other NATO members, but have been informed they wish to not get themselves involved in this conflict. New information has been received. Please stand by. The following message is being transmitted at the request of the United States Department of Defense. As of 9:03 Pacific Daylight Time, we can now confirm that we have launched preemptive nuclear strikes at Russia and North Korea. The locations for these strikes are Moscow, Russia; St. Petersburg, Russia; Novosibirsk, Russia; Pyongyang, North Korea; Hamhung, North Korea; and Napo, North Korea. These will strike within the next hour. At this time, you are recommended to keep vigilant at this time, as more nuclear exchanges seem very likely. Stay tuned to this station for further information on this developing situation. Я никуда не убегу. Не могу голыми руками. Олег, Настя была моей подругой. У тебя счастливая жизнь. Муж, сын, интервью вон ходишь, раздаешь. А у меня ничего нет. Только Настя и была. Я не могу отвечать за поступки своего. Следующее сообщение передается по запросу правительства России. По состоянию на 16 часов 3 минуты мы зафиксировали запуск ядерных боеголовок из США. Подтверждено, что эти ракеты наносят удары по Москве, Санкт-Петербургу и Новосибирску. Отправляйтесь в убежище сейчас же, упакуйте предметы первой необходимости, такие как еда, вода, сменная одежда, туалетные принадлежности. Радио: ни по какой причине не покидайте свое убежище, так как это приведет к смерти от радиоактивных осадков. Радиоактивные осадки – это смертельная пыль, которая вызовет у вас лучевую болезнь и смерть. Если вы подвергаетесь воздействию достаточно долго, наш великий лидер Владимир Путин отправлен в безопасное место и вскоре выступит. Это сообщение будет повторяться. По состоянию на 16 часов 3 минуты мы зафиксировали запуск ядерных боеголовок из США. Подтверждено, что эти ракеты наносят удары по Москве, Санкт-Петербургу и Новосибирску. Отправляйтесь в убежище сейчас же, упакуйте предметы первой необходимости, такие как еда, вода, сменная одежда, туалетные принадлежности. Радио: ни по какой причине не покидайте свое убежище, так как это приведет к смерти от радиоактивных осадков. Радиоактивные осадки – это смертельная пыль, которая вызовет у вас лучевую болезнь и смерть.
Если вы подвергаетесь воздействию достаточно долго, наш великий лидер Владимир Путин отправлен в безопасное место и вскоре выступит. Это сообщение будет повторяться. По состоянию на 16 часов 3 минуты мы зафиксировали запуск ядерных боеголовок из США. Подтверждено, что эти ракеты наносят удары по Москве, Санкт-Петербургу и Новосибирску. Отправляйтесь в убежище сейчас же, упакуйте предметы первой необходимости, такие как еда, вода, сменная одежда, туалетные принадлежности. Радио: ни по какой причине не покидайте свое убежище, так как это приведет к смерти от радиоактивных осадков. Радиоактивные осадки – это смертельная пыль, которая вызовет у вас лучевую болезнь и смерть. Если вы подвергаетесь воздействию достаточно долго, наш великий лидер Владимир Путин отправлен в безопасное место и вскоре выступит. Это сообщение будет повторяться.